Табір дружби, мрій, літа, моря та яскравих вражень у Криворізькому дитячому здоровчому таборі Слава четверту зміну оголошено відкритою. Море найтепліше за увесь сезон, але особливою зміна стане з іншого приводу разом із криворізькими дітьми та юними донеччанами, які відпочивають у славі вже кілька змін поспіль. На відпочинок приїхали і діти українських солдатів-захисників, які нині боронять схід країни. Я э, дочка участника АТО. Мне очень здесь нравится. Море чистое, вот, и условия проживания тоже хорошие. Мы очень его ждем, очень любим папу. По характеру он очень добрый, ответственный до работы, до своей. Нужно дорожить своей работой, беспокоиться сильно за нас. Да. Переживаем, мы за него переживаем. Наш папа служит у нас в городе воинской части 3011 Криворожской побывал в самых горячих местах, ну и так дали нам возможность вот отдохнуть. Конечно, было бы хорошо, если бы мы все вместе, всей семьей и в мирное время приехали вот так отдохнуть. Этот год очень необычен для лагеря «Слава». В первую очередь потому, что не только криворожские дети сегодня отдыхают и отдыхали на протяжении лета. Один из таких необычных, таких важных очень шагов было сделано – это оздоровление детей, Военных или добровольцев, которые сегодня находятся в зоне АТО. 43 ребенка, мальчишек и девчонок, сегодня отдыхают, и 5 семей с маленькими детьми. Они получают огромное удовольствие от того, что прекрасное питание, отличная территория, максимум внимания, удивительный интересный отдых для детей. Все это создает им достаточно приятную, хорошую атмосферу, теплоты, доброты, по-криворожски. Незважаючи на тривоги та складні часи, діти і цілі родини воїнів, АТО відпочиватимуть у славі протягом усієї зміни, а це майже до кінця літа. Разом з іншими дітками у них буде море друзів, пригод та приємних спогадів. Щодня проходить безліч заходів, змагань і, звісно, купання у теплому та ласкавому морі. Отож, найцікавіше у них попереду. Ми входимо на море кожен день по два рази. Нам подобається мероприятия. дискотеки. Мы ходим на спортивную гимнастику вдвоем. Море теплое, купаться очень нравится. А здесь еще нравится ну, мероприятие, когда мы выступаем. Я соскучилась за мамой и за папой. Я хочу, чтобы они ну, ко мне приехали и увидели, ну, как мы выступаем. Я сюда езжу уже 4 года, поэтому мне нормально. Питание нормальное дают. кашу, мясо, борщ, суп. Ну, шо, море, море чистое, правда, медуз много. Мне больше всего нравится дискотека, можно потанцевать, поразговаривать с друзьями. В отряде не только Криворог, и Донецкие тоже дети есть. Гуляем, дружим. Ну, я здесь первый раз, ну, мне понравилось. Познакомилась, много друзей нашла. Ну здесь вообще классно. Мне нравится. Домой не хочу езжать.